Спільне засідання постійних депутатських комісій від 15 січня розпочалося з обговорення ситуації навколо пам'ятника Леніну. Народних обранців не влаштовують діяльність активістів щодо монументу, яка відбувається без узгодження органів місцевого самоврядування. Чому у нас э, група так званих активістів в ночною время устраювають попитки э, попытки сноса пам'яті? Кем это поддерживается? Почему нет контроля над этими людьми? Мы этот вопрос проговариваем уже, что надо провести цивилизованно. Люди говорят, у кого спросили, что делает маленькая группа людей, переворачивает и провоцирует других на такие непопулярные действия, и говорят прямо, город сейчас очень болен. Более тем, что люди наши находятся на улице некоторые, негде жить. Если бы нам сказали эти люди, что мы сейчас, так как мне говорят, свалим Ленина, и будут сейчас же все восстановленные дома, и город будет жить благополучно, как и ранее, то Бог с ним. Мы уже так подумали, но все-таки думали, что да действительно это такой подвиг. Организаторы вечер, представляют положение что э, они э, принимают решение, сюда приносят протокол, и он должен быть, я думаю, рекомендательно характера. И второе. Завтра на сессии, э, я думаю, будет оглашен депутатский запрос в адрес прокуратуры на предмет открытия уголовного дела против организатора ВЕЧИ за попытку снять памятник и нанес, чем будет нанесен ущерб городскому совету, в том числе бюджету, 2 миллиона 800 тысяч. Вроде бы у нас как бы других насущных проблем, кроме памятника, нету. Я вот буквально сейчас, полчаса назад, приехал с поселка Семеновка, где организовали мы квартальным комитетом вот, субботник на субботу. По восстановлению клуба разбитого. Мы там хотим открыть отделение почты вот, и опорный пункт милиции поселить. Вот. Так что, к сожалению, здесь представителей ВИЧа нету. Вот. Я их пользуюсь средством массовой информации, призываю. Приехать и помочь нам в субботу. Это, я думаю, будет весомый вклад вот, в развитие поселка Семеновки. Вот. Ну, в Агазит, там украинский флаг. На самом деле, э, ситуация напряженная, но контролируемая. Потому что если вы могли заметить, что э, те э, как бы действия, которые происходили на минувшей неделе, у нас достаточно сил и э, сотрудников правопорядка, которые контролируют ситуацию в городе. Поэтому, э, ну, скажем так, необратимых каких-то последствий не произошло. Перейшли до розгляду порядку денного. Міський бюджет Слов'янська на 2015 год презентував начальник финуправления, торкнувшись прибуткової та витратної частини существует два фонда. Это общий фонд и специальный фонд. В общий фонд у нас идут практически все налоги. Это НДФЛ, основные налоги, единый налог, который в 2014 году был в специальном фонде. И основной налог это налог на землю, который в общей сумме составляет 110 миллионов гривен из бюджета 513 миллионов. Цьому році бюджет на 4 п'ятих є дотаційним. Крім того, приймається він із певними нюансами, що стосуватимуться затратної частини. Бюджети Ніколаївки і Святогорська передають на содержання в город Славянськ. Ніколаївка передає чотири садика бібліотеку, і святогорськ передає детський садик. Тобто ми будемо фінансувати тепер ці учреждення із город із городського бюджета. До того ж, цьому році з міської казни фінансуватиметься у Мання залізничної лікарні, а це за підрахунками головних лікарів амбулаторії міста потягне за собою фінансові труднощі для медичної мережі Слов'янська. Амбулаторна сільська це 12 тисяч населення, і відповідно, персоналу вже порядка 70 стало для його обслуговування. плюс. транспортные расходы и так далее и тому подобное. Каким образом? Ляжет ли это присоединение на чисто вот этот бюджет, который сейчас мы рассматриваем, или будут выделены? Нет дополнительных средств, поскольку это субвенция из государственного бюджета. Мы не имеем права ни дополнительно туда давать, ни оттуда убирать. Если раньше в ручном режиме мы могли добавлять здравоохранению, там, ну, будем говорить, перераспределять, откуда-то брать, вам добавлять, то сейчас государство определило такую политику. Субвенция, она неприкасаемая, будем говорить, ни, ни туда, ни обратно. 90 миллионов и 20. С учетом того, что ложится сюда железнодорожная больница, реальная цифра, конечно, уменьшится на какой-то процент. Э, таким образом, э, реальный бюджет каждого лечебного учреждения в этом году будет ниже и хуже, чем в 2014 году. Давайте не забывать о том, что у нас есть еще долги прошлых лет по лечебным учреждениям. У меня это десятки тысяч, например. Давайте не забывать о том, что увеличились цены на энергоносители, на медикаменты, на продукты питания и так далее. И так далее. Неприбыльное лечебное учреждение, которыми являются все больницы нашего города, они практически не могут оказывать медицинскую помощь так, как положено, с таким дефицитом бюджета. А прибыльная организация, такой как Горводоканал, мы из года в год все время находим возможности и так далее. И так далее. Я думаю, что э, лечебные учреждения города – это не менее важный стратегический объект, вот, который, тот, которым тоже нужно уделять внимание. Ну как Владимир Владимирович может, например, прооперировать на 50% или я вылечить пневмонию ребенка? питание будем делать конечно. Давайте сразу четко скажем, что мы больных кормить не будем. Потому что мне в месяц надо очень скромно до 20 тысяч на питание. Очень скромно. И если мы это, так сказать, включим в бюджет больницы, то мне еще дополнительно где-то нужно миллион двести, миллион двести пятьдесят. Кроме энергоносителей и заработной платы. Мы уже думали закрыть, допустим, больницу на химике. 300 тысяч мы э, возьмем, в смысле, сэкономим, отопление не будем делать. Но это ж мы приведем да. его в больницу Ленина. Это вот те вещи. Мне страшно вот что, если Игорь Григорьевич сказал, что это субвенция, ее не будет никто пополнять, никаких не будет других дополнительных возможностей пополнить, это надо принимать какое-то экстраординарное решение по здравоохранению в определенные бюджетные периоды и годы имели уже недостаток по медицине в размере до 5 миллионов по заработной плате и закончили вот с выплатой заработной платы и я хочу сказать были периоды и хуже это бюджет не такой пессимистический как он если сейчас можно Я думаю, буде можна в свою чергу виконуючи обов'язки міського голови. Секретар Слов'янської міської ради Олег Зонтов більш оптимістично налаштований щодо обсягів цьогорічного бюджету, з чим погоджуються не всі депутати. Бюджет цього року і що ми на 50 мільйонів вищий, ніж у 2014 році. і сума заложена суб'єнаціями на я ошибаюсь, правде, не сябаю поправки не менше, ніж була. Мы уже начальником здравоохранения Елена Юрьевной просчитывали. И показатели, которые заложены, они как раз покрывают все эти расходные части, которые были заложены и в прошлом, и по запросам. Из 500 тысяч, полмиллиарда, которые выше, чем в прошлом году. 3, 4 пятых дает госбюджет. Но только 100 миллионов свои получаем. А жизнь подражала, ну не на 10%. процентов, нормальные люди, мы же понимаем. Ну пусть даже не на 100%. Ну, сколько я же не беру там. А не беру там а энергоносители, которые, кстати, вот-вот еще подорожают. Мы ждем в феврале, да, по-моему, электроэнергия, газ подорожает. Поэтому 10% это вообще никак, просто никак. Не у народні обранці питання дотаційної підтримки Капислов міськводоканал, що на межі банкрутства. На відміну від минулих років, поточному не передбачається коштів для його фінансування з місцевого бюджету. у нас сьогодні було комісії Ну, конечно, фраза будемо учитися жити, з'ясувати по-новому, це хорошо звучить, конечно. Ну, я думаю, що... тем не менее, не упасет нас эта фраза возможности какой-нибудь техногенной катастрофы, связанной с водоканалом, да, как, как в Киевской области, не надо что, если мы действительно не заложим. У нас действительно получается, что по новому законодательству не только и бюджет развития мы можем использовать, получается, больше. И та сумма, которая там есть, она небольшая. Хотим этого, не хотим, но по, по волшебной палочке у нас нет махнуть нечем, проблему мы не решим. Поэтому какие-то суммы на поддержание, даже на, первом, на начальный период коллектива водоканала закладывать нужно, необходимо. От этого отворачиваться нельзя. Я понимаю, что такая же ситуация и в больницах, и везде, но сегодня там уже люди... В больницах без воды работать не Да, и завтра у них понедельник, у них отключат свет. Значит, в водоканале, да. И хотим этого не хотим, а как мы будем собираться и решать эту проблему. Поэтому лучше уже заранее какой-то лимит установить. Побажання депутатів щодо перерозподілу бюджетних коштів стосувалися також житлово-комунального господарства міста та підтримки обдарованої молоді Слов'янська. Проте після усіх дебатів проект документу ухвалили у початковому вигляді, зробивши акцент на тому, що протягом року перерозподіл видаткової частини бюджету буде коригуватися ще не один раз.